Борода. Угу. Не, Беня зовут. Беня? Евгений. А Евгений, не послышалось Бене. Беня. Я, ну, ничего себе. Я, я, я такое даже имя не знаю Беня. Вениамин, это у вас есть такое слово э, угу. имя? Знаешь такое имя с нас слышен, но, честно, незнакомых и... Ну, сказать. да, да, редко имя. А но... ты о чем тут беседуешь? Я могу на любую тему поговорить. Главное не переходить на личность. Я это не люблю. Понятно. Ну, никто не любит, когда на личности переходят. А ты в каком городе? Тюмень. Тюмень? Угу. Слушай, как там в Сибири вообще у вас? плане ну вообще, как вот жизнь обстоит? Что там вот хорошего у вас? Может быть, положительное что-то было за последние годы? Что-то построили железную дорогу какую-то новую. Еще что-нибудь, стадион какой-то, не знаю. Больницу большую какую-то хорошую построили. Все по-старому. Хватает стадионов, хватает больниц. Хватает стадионов, да, и больниц. Сколько у тебя в городе больниц? Ну только хороших, не вот я эти, не... которые там э, сыпется Поли... штукатурка, а нормальные такие. Поли... Поликлиники не берем. Ну да, поликлиника это же вообще не больница. Ну, если э, взять, э, грубо говоря, самых больших, то две получается первая и вторая областные. Ну, Но они нормальные, как бы, потому что я видел фотографии э, с этими, с кроватями еще советских времен, и где штукатурка сыпется с потолка, то как Но, бы... Вообще... Честно, я не могу сказать, я уже давно у них не был. Если, допустим, приемки, ну, допустим, там, ну, могут сама, что такое, ну, приемки. Там нет, нет таких, конечно, штукатур. А, насчет кровати, я могу сказать, ну, в одной больнице, когда я лежал, лет 10 назад, были такие кровати железные. Я на них сам лежал. Сам. Удобные, ну, да, наверное. Поэтому, поэтому их не меняют. Ну, Прекрасно же понимаем на этих. Ну да. Панцирная она называлась. Мне, мне кажется, лучше на них, чем на деревяшке. Нет, лучше на нормальных кровати, где там все регулируется, спинка там в ногах. И... То есть она вся регулируется и все такое. Специальные. Есть такие, называются, отдельные палаты, которые. Ага. Понятно. А что, для всех такие не делают, да, кровати? Сильно, сильно жирно будет, да, правильно. Нечего расслабляться. А что, Ты говоришь, что с ногой, перелом там лежат, да, у вас? До сих пор с ногой, допустим, с переломами. С переломами, нет, конечно. Поставили Не и гуляй, Вася. А, да, то я слышал, то я слышал, лежат до сих пор, где-то в каких-то местах там по две недели лежат с переломами. Нет? нет? Нормально? Нет. Вот, точно. Ну, ясно сколько у тебя друзей пошли на фронт знакомых есть знакомых около 10 ого ты такой общительный да чувак ну как сказать это мало еще это чем много что -то. Ну, только в твоем окружении 10 человек пошли. Это что, все что ли пошли? Или, а, или сколько у тебя знакомых? Что так? Нет, почему? Просто которые э, два пошли по своему желанию и за бабок. Угу. Говорю, прямо есть. А остальные мобики. Да. Остальные мобики. А, да, И что, до сих пор их не выпустили. А их и не выпустят, пока не закончится там. а когда он закончится? Мне кажется, он никогда не закончится. А они живые вообще еще? У тебя связь с ними ты поддерживаешь или как? Да. Че, все живые, все 10? Да. Один только без 10, попавший. А, ну они толком, наверное, не воюют, да, они где-то там смотрят. Мобики, мобики обычно, ну, они не уходят, же, они что, малые же. Мобики обычно водитель, не водитель, в чем-то такое по 10 подвести да. ей, все, просто. Понятно. А, два человека, которые ушли по. Так, так скажем, замомок. Один, что молодой, а, а второй, второй, связист. Связь с, связи с Слушай, а как вот э, так получилось, что вот этих злеков, которые контракты подписывали, их через полгода всех домой. А вот эти мобики уже по три года а, там сидят? Не справедливо. Кстати, да, был у меня один тоже человек, закон. Э, вторая ходка у него была. Он, Укорает покурить и второй раз ебанули его а, сколько я не помню 6 по моему дали по моему да 6 ему дали и кто вторая ходка у них нету ну, допустим 6 дают кто и год отсидел и условно досрочно у них нет и ему предложили либо годик повоюешь и Идешь домой, либо насижен. Ну да. То, у вас то, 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 вообще это в принципе, система такая. Там вот э, кого-то... Э, у вас сейчас можно призывать на... Ну, менять на этот... Э, во время следствия можно предлагать контракт, и можно заменить э, типа следствия на контракт. То есть очень удобная система. Да. Как, когда по, недобор... Никогда либо... не добор, можно подкинуть кому-то там чего-нибудь и спокойненько добрать, сколько нужно. Либо мясом идешь, либо досиживай. Mm -hmm. Ну, так, и как, я так понимаю, всех устраивает, да, это положение дел. Не знаю. Меня вообще ничего не устраивает. Меня вообще эта политика и война это не устраивает. Не устраивает. Mm -hmm. То есть недоволен ты этим всем. Ну, я тебе могу одно сказать. Одно скажу. Я россиянин, я люблю свою Россию, я патриот. Но, так скажем, по-русски перевести родители не выбирают. Родители, то есть вышка, кто вот то кто рулит, их не выбирают. Как ты голосуй, не голосуй. Не выбирают. Угу. Как, как ты голосуй, не голосуй, один хер. А как, как в других странах мира люди Живут, голосуют и выбирают. Блин, ну, за Зеленку кто-то голосовал. За Зеленского ты имеешь в виду? Да. Конечно, 70% человек проголосовал. А, а, ре, а реальность все-таки сколько? Реальность, это реально 70%, конечно. Да, не поверю, я здесь вот э, до тебя... Ну, в смысле, не поверю? Ты представь, он выиграл у действующего президента. Это даже не то, что он был президентом, вот как у вас, например, президент сидит там пожизненно, и ему постоянно там по 90% рисуют, или как Лукашенко. Он выиграл, то есть вся власть, если так уж даже рассуждать, что вот эти подтасовки там и так далее, это можно было бы приписать, например, тому, кто уже у власти. Допустим, если бы выиграл э -э Порошенко с таким результатом, можно было бы, например, сказать, что там где-то что. А тут вообще ты никак не придерешься, понимаешь? Потому что он выиграл у действующего президента. Это доказано? Или это... Что доказано? Конечно, доказано. В Украине, в отличие от России, были международные наблюдатели, и всегда на всех выборах были международные наблюдатели, которые за этим следили. Конечно, выборы проводились по всем там правилам и тому подобное. В Украине Э, какие-то нарушения ты не можешь скрыть, утаить когда в России, например, показывают как у вас там голосуют каруселью, или там когда заходят вбросы делают э, вам же это все равно, а в Украине такой номер бы не прошел в Украине, когда подтасовали выборы это когда было э, Ющенко-Янукович э, выборы были тогда были подтасованы выборы э, люди вышли протестовали против потасовки, и выборы были отменены, были перевыборы, и, в общем, там э, переизбрали президента. Поэтому в Украине такой номер, конечно же, не пройдет, как у вас. Вот сколько людьми общаюсь, у... ну, в принципе, так она и говорится, сколько людей, столько и мнений. До этого, до тебя общался с мужиком, потом полковник или полковник, извинил уже забыл, по-моему, полковник, который с 2015 года воевал, ну, соответственно, нашей все это стороне. И он говорил про Зеленского, что он марионетка Путина. вот я как бы. Э, и Трамп марионетка Путина. У вас все марионетки Путина. Слушайте, вы. Это, э... это не это не, я говорил. Это, это не такой, я говорил. Такой кукольник, этот ваш Путин. Пока что только Путина натягивают и натягивают. Это да. такая, такой кукловод. посмотри куда он вас уже завел. Этот кукловод. Где, вы, взял... где вы сейчас находитесь? Где вы были? Например, в 2013 году, в 2013, где вы были. И где вы сегодня? Ты можешь сравнить вообще? Я, я насколько скажу, вы деградировали? Я, мог, я могу больше сказать. неважно. важно. Я, я просто говорю за человека, который говорил реально. Его слова. Повторю. А то, что мы туда, да. Мы живем в 21 веке. Ну, такое чувство, что мы уходим в 19. Вы уже давно там. Вы уже ниже уходите. Вы все дальше и дальше. В первобытный общинный строй уходите. Просто что вы с айфонами ходите. Ну не даже уже уже и айфоны у вас меняются на китайское и там на все остальное Это не суть. поэтому поэтому а так вы ментально вы давно уже впервые первобытном на общинном строе вы в принципе оттуда особо и не выходили но бывали просветы но почему не особо ходили? а почему не выходили потому что нельзя понимаешь что если бы если бы вы оттуда вышли, ментально я имею в виду, если бы вы были в другом строе, не в первобытном общине, то вы бы туда. Вас бы сложнее было. А вас загнали туда вообще за, за секунду, как бы. То есть вы особо и не напрягались. Вы по-человечески никогда не жили. По-человечески. Вы не знаете, что такое. Там те же выборы, вот как ты видишь, ты транслируешь все, исходя вот через свою призму, ты на все смотришь. Ты знаешь, как это происходит в России, и думаешь, что так же происходит везде. С какими-то нюансами, но все равно. Ты меришь все по. Я не думаю, все как, по... Как, как у них не, не думаю, Я просто говорю, как есть. А у других, допустим, я спрашивал. Если что-то не знаю, я спрашивал. Допустим, спрашиваю. новости, я не смотрю. В телевизор это долго которые... который. Ты должен знать что происходит. Ты его знаешь, как, например, живут люди там в Европе, в Америке, там, в, во Франции, в Германии, как люди живут, какие у них больницы, как это все, есть, в каких нет, кроватях нет. они там лежат, в этих больницах. Есть, как есть у у это меня есть друг семей в Лос-Анджелесе. Есть у меня родственники в Германии. Да. У меня близкий друг с женой уезжал в Германию. У него. Отец -то. Ему делали вызов, они приехали и начали там э, хотели на ПМЖ, но им там не понравилось. Они не через понравилось. Они через не через понравилось, появились. потому что там надо жить по правилам, по закону. А вам вы не можете ужиться, ну многие из вас не могут ужиться именно по этой причине, потому что вы привыкли постоянно вот где-то э, где-то юлить, где-то что-то выискивать какие-то и поэтому поэтому вам не очень нормально живется в нормальном а обществе здесь свобода свобода какая свобода ну какая очень свобода свобода? Ну, свобода то что можно украсть безнаказанно правильно вот это для тебя свобода можно можно украсть можно да можно. вот это допустим. для тебя свобода допустим захотел также на рыбалку поехал на рыбалку в Германии экзамен сдавать казача. Захотел дачу, деньги есть. Зачем? Поехал. Зачем? Я пое не знаю. Я пое не поехал, знаю. Я пое а допустим поехал, дачу купил. В Германии ни хрена. Жди там три года или сколько-то пять лет, по-моему, чтобы тебе только дачу выдали и только забор. А нафига, на, нафига вообще в Германии дача? Ну, то есть можно же ну... купить дом там еще что-то. Я не знаю, что значит дачу в Германии. Ну... Не понятно. Видишь, ты, ты просто рассуждаешь на своем вот этом местечковом уровне, потому что ты даже не можешь понять, что люди живут по-другому. Вот вам дачи нахрена надо. Мне в Израиле я ни разу не возникала мысль, вот была бы у меня дача. Мне эта дача 300 лет тут не надо. Нахрена мне дача в Израиле? Вот нахрена мне дача. Что мне с ней делать? Для Понятно. чего? Понятно. Она нужна, а нужна дача на тебе дача. Потому что, потому что тебе надо там выращивать что-то, правильно? Потому что прокормиться ты по-другому не можешь. Тебе надо обязательно картошки там запахать на пару мешков хотя бы. Да? А нахрена тебе дача? картошку можно и так купить. Так, а нахрена тебе дача? Во-первых, мы любители бани. Захотел баню, не надо идти сам. Пошел, съездил на дачу, попарился. Захотел шашлык. шашлык. Съездил, отдохнул, отдохнул. Вон я выхожу возле дома. У меня парк. И я могу пойти в парк, сделать себе шашлык. Могу поехать в лес, сделать шашлык. Могу поехать снять домик. И там и бассейн, и сауна, и шашлык. Могу ну, э, мы в гостиницу также... поехать. Понимаешь, можем э, также... вариантов можем... масса. Можем также в лес выехать. В леса все забиты. На улицу просто так выйти и пожарить. Блин, здесь Потому этаж, что у вас да, парков нет, у вас мест 20... таких нет, у вас парков нету. Где а, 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 организовано это все? А если на улицу выйти, 20 этажек, ну, ну ты не будешь стоять и мясо жарить после 20 этажек. Даже просто да. поговорить возле дома. Ну, а в чем проблема? Поговорить возле дома. Э, сесть. Сесть внизу возле дома, поставить себе лавочки нормальные, сделать нормальные себе там беседочки. Сидеть там общаться, не, не плевать там на пол и бухать, и эти окурки в пол и все остальное. А нормально культурно сидеть, общаться, тоже мясо пожарить. Кто тебе это мешает? Вы сами себе там органи можете организовать это. Во всяком случае, у нас это было, что в Украине я жил, у нас это было, что тут в Израиле у нас то же самое. Вон можно под подъездом выйти, посидеть, пожарить мясо, поболтать или пойти в парк. Просто у вас этого ничего нет, и вы не можете даже понять, как это по-другому. Вы даже не можете этого понять. Вы не понимаете, что это такое. Что такое бывает. Для вас это нереально. В России бывал? В России? Нет. Зачем мне в России бывать? Ну, зачем? Ну так, а если ты не бывал, как ты можешь об этом говорить? Ну а как я что не знаю, как у вас это устроено? Я в Советском Союзе родился, ты, ты я ответ... я знаю, как это все устроено было. Ты ответь уже на свои вопросы, какие мне говоришь, на свыше. Какие вопросы? Все, обиделся, расстроился. Ему дача нужна, чтобы мясо там пожарить. Нет, ну я не против, ну дача, ну классно, это ж дача, это супер. Э, вот правильно. Дачи в СССР были, чтобы люди с голоду не сдохли. Конечно. Потому что у людей была вот эта двухкомнатная квартирка. Продукты купить негде нормальные. Ты ни овощи свежие, ничего такого. Э, не ни, ни овощных, ничего нету. То есть, ты идешь вот в этот гастроном, или как он там называлось, там универсал, этот гастроном, да? В гастрономе это было. А там э, Килька в томате одна лежит на прилавке, и то в лучшем случае. И все. И все, и больше ни хрена. Вот эти банками все заставлено этой кильки. И на рынок, там, ну, в Украине еще, ладно, в Украине у нас еще хотя бы было, там вот люди э, привозили, э, ну, там, кто из за города и так далее. То есть у нас рынки, в принципе, э, были эти все продукты, но опять же денег у людей особо не было. Ну и то, продукты эти когда? Они же, э, вот, лето, осенний сезон, там, лето, осенью. А потом все там консервация, еще что-то вот такое. То есть, надо было накупить, если дачи ни у кого нету, то есть, надо было накупить там мешками этих огурцов, чтобы засолить. Этих там помидор этими ведрами, чтобы их засолить. По 300 банок вот на этой кухонке, которая там 7 квадратных метров. По 300 банок, эти крышечки, каталки, выворки, вот это все катать. Потому что иначе зимой вообще ни хрена будет жрать. Конечно, нужны были дачи. Но у них и, и так, и, и сейчас так и есть тоже. Хотя на прилавках уже у них есть все, только денег нету, чтобы купить это все.